реализацию микрофон. Я всегда, когда прихожу в этот дом, всегда думаю, они стонут ли там, наверху, жители. Про обыкновенные жители, а чаще всего квартиры. Это дома, которые, что ли? А чаще всего квартиры коммунальные. Да я пускаю, что на счастье. Приятный, приятный стон. Евгений Александрович Евтушенко. Плачу по квартире коммунальной, будто бы по бабке проливальной. Слава позолоченного детства, золотого все-таки соседства. В нашинской квартире коммунальной куколька была исповедальней и оркестром всех кастрюлей с окнем и судом. Поистину народный. Если говорила кухня «Лерва», «Стерва» означала популярно. Если говорила кухня «Рыло», означало «Так оно и было». Три востры, три чайников ручали, трех семейств соединив печали, и не допускала ссоры грязной армия колодка с подкладкой красной. Стирка сразу шла на три корыта, лучшее в башку мне было вбито каплями чужих кольцов висящих на веревках белых мокрых чащах. Наволочки утром ладушки и скрывали тайны любой подушки, и тельняшка слов стеснялась крепко с многой кофтой рядом на прищепках. В телефон, владевший коридором, все секреты мы орали ором и не знали фразы церемонной. Это разговор и телефон. Если дома пела моя мама, замирали в кухне мясорубки, о чужом несчастье телеграмма прожигала всем соседям руки. Кто-то там бурчал по-человечьи коммунальный кран водопровода, и воспринималось как-то легче горе коммунальное народа. А когда пришла победа в мае, ко всеобщей радости и плачу, все пластинки заглухли в трамваи, коммунально взвыли кукарачу. Взвыли в небо каски и береты, за столами места всех хватило, вся страна сдвигала табуреты, словно коммунальная квартира. Квартире коммунальной, многодетной и многострадальной, где ушанки вдребь носили в югу, прижимаясь на гвоздях друг к другу. Уже я взбесился в жиру, вспомнив коммунальную квартиру. Не бесились мы, когда в ней жили, не на жире, а на ком бежили. Беженство, оно пришло позднее, ставим отдельный, разделило будто расширение бешенства хватания, расширение. Двери вбили мы мазки дверные, но не разглядеть легелки эти, кто соседи наши по России, кто соседи наши по планете. Со звериной болью поминальной плачу по квартире коммунальной. Прием доверчиво рисковой двери, без цепочной, без лосковой. Я хочу, чтоб всем всего хватило, лишь бы мы душой не оскудели. Дайте всем отдельные квартиры, лишь бы души не были отдельные. И когда пенсионер в подпитье заведет случайно кукарачу, плачу я по общей победе. Плачу я по общему. Здравствуйте!